Всем привет! Вот я сейчас посмотрел в окно, я там офигел чуть-чуть, смотрите. Вот вы посмотрите только на эту погоду, блин, зимнюю. Один снег падает, у меня там уже пол-двора замело. Я не знаю, вы видите там или нет, я потом посмотрю, когда я буду делать видео. Ну, короче, ребятки, это полностью все снегом замело. Если вы видите. Вот видите такие мелкие белые крупинки? Вот видите, там белый такой снег? Это все снег. Видите, вот эти вот белые снежинки, видите? Это вообще все в тумане. Я даже чуть-чуть офигеваю от этой погоды. Утром у нас было чуть прохладненько. Вот. Днем пошел такой небольшой, вот честно, небольшой снежочек. Ну так мало. Потом пошел небольшой градик, наподобие дождика. И теперь вот это вот. Ладно, ребятки, всем до свидания. Всем адьос, до свидос. Люблю вас. Целую. Пока.